Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112», в студии Эльвира Фазлиева. И сегодня мы покажем страшные последствия аварии в Зеленодольском районе. Погиб 40-летний водитель «Лады». Расскажем, как, расследуя убийство, следователи раскрыли кражу 4 палок докторской колбасы. Обвиняемые вместе с 24-летним сожителем похитили из одного из продовольственных магазинов по улице Зорге 4 докторские колбасы. Покажем избрание меры пресечения водителю, сбившему автоинспектора в центре Казани. И за что полицейские будут привлекать к уголовной ответственности таксистов и курьеров. Большинство из курьеров понимает, что оказывают помощь преступникам. Это и не только. Прямо сейчас. 40-летний мужчина, водитель «Лады» 9-й модели, погиб сегодня вечером в результате крупной аварии в Зеленодольском районе. На 5-м километре автодороги Казань-Йошкар-Ола, это на въезде в поселок Осиново, прямо на путепроводе «Лада» лоб в лоб столкнулась с грузовиком МАЗ. По предварительным данным, виноват в аварии сам водитель легковушки. Он в нарушение правил на большой скорости выехал на полосу встречного движения, где в это время двигался грузовик. Степень вины участников ДТП будет определена после проведения доследственной проверки. Госавтоинспекция МВД по Республике Татарстан призывает всех участников дорожного движения быть предельно внимательными и осторожными и неукоснительно соблюдать правила дорожного движения. К дорожным происшествиям мы еще вернемся в этом выпуске, а сейчас к другим новостям. Расследуя убийство, следователи раскрыли кражу 4 палок докторской колбасы. На скамье подсудимых будет одна 32-летняя женщина. Ее соучастник в краже продуктов питания, 24-летний сожитель, погиб от ее же руки во время выяснения отношений. Раненый ножом в грудь, он простил любимую и лег с ней спать. На утро проснулась она одна. Алсу Ахмедзянова с подробностями жестокой любовной истории. Они поссорились в конце июня прямо на улице. Оказалось, что в последний раз оба в тот момент были нетрезвы. Причиной стала ревность. Дома выяснения отношений продолжились. Дошло до рукоприкладства. Женщина, вооружившись ножом, ударила мужчину в живот. В дальнейшем он отобрал у нее оружие, они помирились и легли спать. А проснувшись на утро, женщина обнаружила, что мужчина мертв. Женщину задержали. В отношении нее возбудили уголовное дело по статье «Убийство». Пока полицейские расследовали это дело, выяснили, что она причастна еще к одному преступлению. На этот раз кража. В настоящее время следствием установлено, что весной 2021 года обвиняемые вместе с 24-летним сожителем похитили из одного из продовольственных магазинов по улице Зорге 4 докторские колбасы стоимостью около 700 рублей, которые в дальнейшем реализовали случайный прохожий. Женщина свою вину признала, но частично. Расследование уголовного дела завершено. Оно направлено в суд для рассмотрения по существу. Алсу Ахмедзянова, Айрат Назипов, Наиль Абдуллин. Вызов 112. Вахитовский суд Казани сегодня избрал меру пресечения 33-летнему Данилю Туматову. По данным следствия, в минувшие выходные мужчина устроил стрельбу из травматического пистолета, а затем пытался скрываться от сотрудников ГИБДД. Одного из них он сбил и прокатил на капоте своей машины. Айрат Назипов из зала суда. Даниль Туматов тщательно прятал лицо, но прославился 33-летний мужчина еще неделю назад, когда на своем «Мерседесе» сбил сотрудника ГИБДД. Задержать его пытались за стрельбу из травматического пистолета в центре города, после чего нетрезвый мужчина сел за руль и попытался уйти от погони. Задержали его на подземной парковке, где он хотел спрятаться. Следователи просили заключить подозреваемого в применении насилия в отношении представителей власти под стражу. Боялись, что он может скрыться. Сам Туматов свой поступок считает ошибкой, но при этом вину в предъявленном обвинении не признал. Защита настаивала, что сопротивления он не оказывал и не причинил вреда здоровью автоинспектора. Да и вообще подзащитный характеризуется положительно и занимается благотворительностью. Выслушав мнение сторон, суд встал на сторону следствия. Его отправили под стражу до 4 ноября, хотя он еще может обжаловать это решение в Верховном суде республики. Айрат Назипов, Константин Бушуев, Вызов 112. 22-летняя девушка пострадала в результате аварии на перекрестке улиц Декабристов и Ленская. Там в полночь автоледи за рулем «Пежо» на всей скорости врезалась в правый бок «Рено». Айгуль Батрудинова узнала, кто нарушил правила движения, когда обе машины ехали на зеленый. Видимо, девушку сориентировались, не ожидали этого. Они ехали на зеленый и прям в бочину Логана въехали.
21-летняя девушка, водитель «Пежо», как рассказала, действительно не ожидала, что ей наперерез выскочит автомобиль. Они с подругой ехали по Ямашево на перекрестке с Декабристов, смело поехали прямо. Горел зеленый. И тут прямо перед капотом появляется «Рено». В «Пежо» девушки чуть пострадали. Одна ударилась об панель, хотя пристегнута вроде была. Водитель Логана в адекватном состоянии находится, нет? Без понятия, честно. Молодые парни. Удар был достаточно сильным. Помощь медиков понадобилась 22-летней пассажирке «Пежо». В «Рено» никто не пострадал. Его водитель рассказал, что поворачивал налево с улицы Линская. На перекресток также выехал на зеленый. Едущий прямо автомобиль увидел в последний момент. Получается, мы выезжали вот с той дороги, вот так вот. И когда я выезжал, я не сразу увидел, получается. Уже только момент, когда они уже близко на скорости подъезжали, я увидел и пытался тормозить, но просто не успел, короче. Вероятнее всего, виновным в этой аварии признают водителя «Рено». При повороте налево он должен был пропустить едущие прямо машины. Айгуль Бадрудинова, Елена Саляхова, Наиль Абдуллин. Вызов 112. На улице Дементьева дорогу не поделили «Рено» и «Тойота». Машины буквально притерлись друг к другу так, что «Рено» съехала на обочину. Рассказывать, как именно все произошло, участники аварии не стали. Известно, что в происшествии никто не пострадал. Причины будут устанавливать автоинспекторы. На Кремлевской дамбе водитель БМВ не справился с управлением и задел отбойник. К счастью, иномарка не задела попутных автомобилей. Сам водитель не пострадал. От комментариев он отказался. Полиция Татарстана будет привлекать к уголовной ответственности таксистов и курьеров, руками которых мошенники забирают деньги у обманутых ими людей. Сам обман происходит, как правило, по телефону. Поводом для требования денег становится помощь якобы попавшему в беду близкому родственнику, как правило, детям или внукам. А для того, чтобы забрать наличность, мошенники вызывают такси. Что нужно, чтобы выполнение непосредственных рабочих обязанностей не обернулось обвинением в соучастии в мошенничестве, расскажет Диляра Юсупова. Он прислал сотрудник полиции и сказал, что моя дочь насмерть била человека. Потом трубку взяла дочка, она плакала, просила помочь. Расчет мошенников на сильный стресс у пожилых от полученной новости оказался верный. Люди готовы отдать все, лишь бы выручить из беды близкого человека. Критическое мышление тут отключается, тем более, что звонящие делают все, чтобы жертва обмана не повесила трубку. Мужчина сказал, что решит вопрос, но для этого нужно передать 500 тысяч рублей. Я сказал, что у меня такой суммы есть, нету, есть только 360 тысяч. Он согласился на эту сумму и сказал, что сейчас с деньгами приедут. Это еще не самая большая сумма, с которой расстались жертвы мошенников. 90-летняя бабушка отдала якобы на лечение попавшего в аварию племянника 400 тысяч. У 82-летней пенсионерки аферисты под предлогом помощи сыну выманили 750. 86-летняя женщина лишилась 650 тысяч рублей, желая помочь сыну знакомой, попавшему в аварию. За неделю в Татарстане зарегистрировано 15 подобных преступлений. Обманутые лишились в общей сложности около 4 миллионов рублей. И во всех случаях за деньгами приходили курьеры или таксисты. При задержании перевозчики денежных средств поясняют, что им поступает заказ забрать деньги, а позже заказчик просит перечислить их на указанный им банковский счет, при этом оставив себе определенное вознаграждение. Большинство из финансовых курьеров понимают, что оказывают помощь преступникам, но это их, как правило, не останавливает. Полицейские советуют курьерам при поступлении подобных заказов спрашивать у пожилых людей, кому и зачем они передают деньги, и просить позвонить попавшим в беду родственникам. Потом я позвонила дочери, сказала, что деньги-то я передала, успокоить ее. Она очень удивилась моему звонку. Она сказала, что с ней все хорошо, никакого ДТП не совершала, и сказала срочно позвонить в полицию. В противном случае полицейские будут привлекать курьеров к уголовной ответственности за соучастие в мошенничестве. Диляра Юсупова, вызов 112. В Апастово сотрудники одной из медицинских организаций выдавали справки о вакцинации от COVID-19 без фактического проведения данной процедуры. При этом они вносили информацию в единый государственный реестр и другие официальные документы. В настоящее время по данному факту органами дознания Республики Татарстан возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренной частью 1 статьи 327 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это подделка, изготовление или оборот поддельных документов, государственных наград, штампов, печати, бланков. Максимальное наказание предусмотрено санкциями данных статей – лишение свободы на срок до 2 лет. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 8 98 69 112 112. Также мы доступны в социальных сетях. Присылайте видео, снятое вами. В студии была Эльвира Фазлиева. До встречи и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.